Кто здесь? Мод здесь, так что готовьтесь. Я как будто честь на деньги променял, но не было и дня, да, чтобы забывал я, что такое хип-хоп, one love, семью. Сегодня мы, кстати, будем костер палить, да, зимой костер, но это вот этого идея. Все, насрал камеру, а то плохо видно было почему-то. И капец, тут какие-то звуки страшные. Так, волкодав меня куда-то завел. А ты здесь уже был? Вот нихера. Блин, а здесь снег все-таки. Дайте помогу. Сука. В лесу можно вообще костер полить? Зимой, да. Да, ты что, не надо. Ух, нифига. С Макдональдса. Орел с Макдональдса. Кстати, я скоро новую камеру себе куплю, так что скоро будут видосики такие более-менее хорошие. Фух, нет, не представляете как. Там трусы нет. Честно? Нет. Ну могу кинуть. Раздевайся. Это, мы еще это будем кидать? Ну, все, да. О, нифига себе, там еще у тебя что-то есть. О, что есть. Фу. Надеюсь, это не запрещено, нас не наругают. В смысле? Ничего не получится. А где?
А, я думал, здесь тетка пошла. О, горит. Давай. Сверху кинь. Да, я хочу так, подожди. Ах ты, нихера себе. Чуть себе эти перчатки не подпалил. Красиво. Вам на камеру не так видно, но в реальной жизни красиво это. Ну и воняет как. Ну и там бабка идет, поет, походу, под шофе. Там бабушка с дедушкой, они, короче, эти кидают друг друга, снежки. Ну ладно, детство заиграло у стариков. Кстати, тепло становится, вообще класс. Я дома наберу, у меня Что-то оно быстро загорело. Не ожидал я. Сейчас палку какую-нибудь найду. А это поворошить, там бумага снизу, там до хрена ее. Вон. Кстати, мне ноги греет, хорошо. Да, подпихни еще прям на догон поставь. Как... Пол рюкзака еще. Кого? Всякой бумаги. А, да? Не А, всё. во, еще ж. Оно ж вот Там еще. снизу все. Да, я вижу всё. Вот отлетают куски. Моя бутылка, козел. Вот, давай внутрь засунь ее. Ну, смотри, что. Вот засунь бутылку. Бля, отходим, там это. А, нет. Ты что, думал, бомбанет? Да, ты когда, ну просто, может это отлететь. Не в этом случае. Фу, она воняет еще? Все бы чего. Во! Вот куда книги мы деваем. Во, нифига себе, пошло-поехало. Так нам наложено своими. Да, я вижу. Подвинуть. Попало? Это мокрое. А мы будем этот пакет? Вот этот? Да, позже. Кстати, друзья, у кого какая погода? У нас вот снег. Подмосковье. Снежок. А у вас не знаю. Ну, кстати, уже почти везде снег пошел. В Санкт-Петербурге снег есть. В Украине тоже. Так что... В Сочи снега нет. Будни школьника. Где? Ну реально будни школьника, книги жечь. Да.
Маленькие буревушки. Звонят. Ёб твою мать. Телефон чуть не уронил в этот. А? Блин. В смысле? Даже не знаю. Это заказ? Типа заказ? Кто-то позвонил. Волкодав. Слышишь? Дай пару штук возьму. Ага. Да. Во! Отлично. Долой правило. Мы будем ждать, пока все подтухнет, чтобы, пожар не было, все нормально было. Потому что мы соблюдаем правила. Да. А то, что мы здесь намусорили, это потом... Этот костер потом снегом засыпет, и он исчезнет. Наберем 60 лайков, и в следующем видео мы взорвем гранату. Он согласен. Нет. Да. Ладно, я куплю гранату, и мы взорвем ее. 60 лайков, вот. Все зависит от вас. Сейчас я тебе. Отошел от меня. А что я тут на выпендрище в сугробе будешь валяться? Смотрите, яички застегивают. О, что творится? Посмотрите на него, вонючка. Любит раздвигать. Я раздвину. Сука. Сука, быстрый. А! Хера себе. Спортсменка. Кстати, камера выключилась, потому что я на блокировку нажал. И он меня не догнал все-таки. Балеринка ты на... Я когда камеру включаю, он позировать начинает. Ебану! Иди вперед.